счастливый ребенок. Мы тоже так кувыркались в детстве. Сколько. Какие приятные воспоминания. Какое хорошее детство было. Разве это не чудо? Дети повторяют то, что делали мы. А говорят, времена меняются, дети меняются. Нет, это чудо происходит и сейчас. Каждый вечер сюда прихожу посмотреть, как дети скатываются в ложбинку. Какая-то некая медитация воспоминаний детства. Может быть лучше. Беззаботное детство. Засорен мусором. Вот это печально. Единственная печалька из-за мусора. А смотреть, как дети радуются, как они бегают, кувыркаются, катаются на скейте. Это радует. Парк очень хороший, парк большой. Все для детей. Это берут, впитывают от своих родителей такое невежество к земле, к природе. Родители учат не уважать это общество, не уважать друг друга. Мусор на земле – первый признак того, что воспитание идет неверное, ложное. Даже сказала, демоническая.